Місто жовті води новини від вівторка, 14 квітня. Міліція повідомляє про ДТП зі смертельним випадком під жовтими водами. К сожалению, у нас в праздній день, 12 числа, звісно, було ДТП зі смертельним исходом на трасі по направленню як Кривий Рог. Вот. Но, э, в двух словах можу сказати, що машина збила велосипедиста, їхали в попутному направленні. Вот. Далі обстоятельства не можу вам рассказать, тому що ми займалися охраной места происшествия. На місце выехали виїхали областного обласного управління міліції. Вони займалися збором и і зараз проводять розслідування. Знову активізувались шахраї. Не вірте телефонним повідомленням сторонніх людей, які вимагають від вас грошей. Хотів би до жителям жовтих вод. У нас много, я только что обратил внимание, да, мошенниц за неделю, 7 мошенниц, все они раскрыты, и все они, к сожалению, все они по телефону. Значит, то была волна у нас, звонили с карточками этими банковскими, там просили перевести деньги, там, сказать номер и тому подобное. Сейчас пошла опять волна, звонят э, гражданам. И говорят, там, ваш сын, ваша дочь задержана в милиции или где-то там задержана для решения вопросов, перечислите деньги туда-то, туда-то. Вот. Ну, я понимаю, родители, конечно, сразу же, не думая, бегут, главное, чтобы ребенка своего вытянуть. Вот. В итоге у нас таких 7 фактов, только за вчерашний день было четыре звонка. Один звонок, там, где люди все-таки перечислили деньги. Три звонка, спасибо, молодцы. Люди перезвонили в милицию, уточнили, нету таких фактов, но мы зарегистрировали их просто для дальнейшего разбирательства. То есть, можно сказать, три попытки мошенничества, кроме этого, еще были. И так каждый день. Поэтому я обращаюсь к жителям Желтых Вод, к гражданам. При поступленні таких звонков перезванють нам не, повірте, ніхто не звонит вам і не будет буде от вас от действующих сотрудников милиции. Наші медики поставили місцевій медицині діагноз клінічна смерть. Оптимізація медицини у розпалі, і навіть закриття, скорочення та перенесення цілого ряду відділень, щоб зекономити на опалюванні та світлі, все одно дають тільки частковий результат, бо не вистачає аж 17 мільйонів гривень на рік. Мені понравилась фраза. 7 числа ви знаєте, був день здоров'я і виступала. Бахтеева, это депутат Верховной Рады, член комиссии Министерства здравоохранения, она сказала очень хорошую фразу, что, к сожалению, медицина Украины пребывает в коматозном состоянии из-за хронического недофинансирования. желтые воды пока тяжело сказать. Это уже даже не просто кома, это уже клиническая смерть практически. Ну, надеемся на какое-то выздоровление. С 21 апреля у нас будут закрыты туберкулезные отделения. Планируем на днях вывести больных в диспансер кривого рога, а те, которые, в общем-то, не тяжелая форма, будут лечиться амбулаторно. И будет закрыт хоспис, это 5 коек туберкулезных и 10 терапевтических. То есть в основном занимается служба ТРДЦ, территориального центра, Будут кто уедет домой, а некоторых будут оформлять в дома престарелых, и э, будут у нас совмещенные отделения общего терапевтического профиля, хирургического профиля и вот только одна загвоздка с акушерской гинекологическим. То есть объединение отделения это не только что они переезжают в одно здание э, неврология в терапевтические, но это у нас было три заведующих, они были у нас заведующие на 60 сколько освобожденные, они получали просто процент за заведование. Сейчас у нас будут оставаться по одному заведующему, одной старшей медсестре, одной буфетчице, ну и сокращение будет персонала и медицинских сестер, и на младшего персонала. Э, Проблема вот с гинекологией, которая должна была переехать в раздельное отделение, но первый этаж требует средств для того, чтобы его адаптировать. Нужно оборудовать операционную, нужно оборудовать э, буфетную. Э, комиссия по оптимизации работает, они дали нам предварительные первые расчеты, ну, расчеты и нас, конечно, немножко обескуражили, ну, потому что э, мы так дорого ремонты за свой счет никогда не делали. Э, они нам написали практически 240 тысяч для того, чтобы поремонтировать только первый этаж. Поэтому вот это отделение пока объединение у нас задерживается. Вот. и по второму этапу закрытия мы планируем э, закрытие корпусов самые дорогие считали какие у нас самые дорогие корпуса по электроэнергии и э, отоплению это у нас поликлиника номер два которая у нас и заполнена там буквально только семейная медицина зубопротезный кабинет и туберкулезный. вот мы планируем туберкулезный комитет вывести в старое здание туберкулезного отделения провести сейчас там дезинфекцию и четыре Половину э, заполнить только и к отопительному сезону ту половину обрезать ищутся пути оптимизации. Э, значит, э, есть еще другие мысли в этом направлении. Я думаю, мы сократимся. Ну, конечно, нам на, на ту сумму, что было оговорено, на 18 миллионов. Но ну, очень тяжело будет выйти. Но ну, а я еще раз повторяю: сказать, 16 числа, если ничего не отменится, э, значит, нас ждут. Верховної Раді, якщо нічого не поміняється, ну і будемо працювати далі з областю, так, по поводу виділення Ну, На медицину у нас так, проблема велика з деньгами. Водоканал на грані відключення від електроенергії, бо має великий борг. А чому? Бо не отримує субсидії за людей із Києва. Значить, задовженість на 1.04 ну, – 3 мільйона 660 тисяч. К сожалению. из государственного бюджета не проходят платежи по постановлению Кабинета министров номер 20 по зачету за потребленные энергоносители. И на сегодняшний день державный бюджет нашему предприятию задолжал сумму 2 миллиона 100 тысяч по 20-й постанове. Три пакета документов значит, по 20-й постанове по льготам и субсидиям, которые были оформлены соответствующим образом и на уровне города, и на уровне области, находится в казначействе Украины, значит, финансирование из государственного бюджета не осуществляется. Это вот такая тяжелый вопрос, и я прошу в том числе, Василий Евгеньевич, вашей помощи в вырешении данного вопроса. В противном случае Облэнерго не хочет реагировать или не хочет в эту ситуацию, как говорится, вникать. В том плане, что это не от нас зависит, это государственные долги, и при прохождении данных платежей мы большую сумму задолженности значит, сможем погасить. Такая же ситуация, насколько мне известно, и у других коммунальных предприятий, и у теплосети, и у ПЖРО. Три месяца не проходят платежи по 20-й постанове. Собирали комиссии по чрезвычайным ситуациям, Направили письма в области везде, ну, с совместным усилием пока остановили этот процесс. Но сегодня, я думаю, отправим письма в область в связи со сложившейся ситуацией. Письма подготовлены. Но тут не сколько вина водоканала, а сколько, в принципе, проблема непрохождения платежей на уровне государства. Будем надеяться, что... В время этот Если он там, сказать, у ближайше време цей вопрос вирішиться. Якщо він вирішиться, там скачать у Іванова, виходить небольші суми денег, ті непосредственно, які не довжні ні мільйони, а там пару сотень тисяч надовжності. Це вже не три, не чотири, не п'ять мільйонів. Всі інші справи на водоканалі просуваються вперед. Підприємство готується ремонтувати пошкоджений асфальт, чистить річку Інгулець, а головне безперебійно постачає нам воду. І про освіту. 24 квітня у п'ятницю в двох школах міста Жовті Води відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання для випускників нашого міста та П'ятихадського району. У нашому місті створено два пункти тестування. Це будуть дві школи середньозагальноосвітні, третя школа і восьма школа. В ці дні ці школи не будуть працювати по звичайному режиму, а потім будуть відпрацьовувати у вигляді інтенсифікації свої навчальні заняття. Значить, приблизно 600 учасників будуть приймати участь у сесії ЗНО з української мови та літератури. Підготували третя школа 24 аудиторії. Восьма школа підготувала 18 аудиторій. В кожній аудиторії будуть присутні по 15 випускників. Ну, я вже сказала, що приблизно будуть приймати участь у сесії ЗНО 600 випускників, із них 224 це наші жовтоводські випускники, і ми приймаємо повністю понад 400 випускників із 5. Тихацького району, відділ освіти, взагалі, педагогічний склад, провів дуже велику організаційну роботу, тому що 120 педагогів будуть приймати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні для того, щоб Пройти зовнішнє незалежне оцінювання необхідно мати пакет документів. Ну, По-перше, на персональних сторінках у кожного випускника розміщена значить, інформація про той пункт тестування, де він буде його проходити. Тобто, це не відділ освіти визначає, в якому закладі буде випускник, а конкретно Дніпропетровський регіональний центр якості освіти. Також необхідно з собою мати Мати запрошення, мати обов'язково сертифікат, який роздруковує випускник особисто з власної сторінки, і мати з собою паспорт. Директор ліцею Володимир Добровольський зачитав колективне звернення від директорів шкіл міста на захист начальника відділу освіти Любові Левіної. Міський голова погодився на зустріч з педагогами найближчими днями, чи буде зустріч відкритою для змі. Побачимо пізніше. Жовтоводські розподільчі електричні мережі у особі Валерія Клєпікова пропонують заключати договори на постачання електроенергії і населенню, і підприємствам саме з цією організацією. середині марта наша компанія отримала ліцензію на поставку електроенергії. У зв'язку з цим ми е, є намірення нашої компанії з октября місяця. продавать электроэнергию всем потребителям, которые подключены непосредственно к нашим сетям. То есть до октября, э, до октября месяца у нас есть время в нашей компании с потребителями заключить договора на поставку электроэнергии и будете приобретать электроэнергию в нашей компании, то есть в одной энергоснабжающей организации. Перезаключение договора не влечет за собой ни повышение тарифов, тарифы, э, э, я ж хочу сказать, и понижение тоже, учитывая то, что тарифы у нас формируются только на уровне государства. То есть тарифами мы на тарифы не влияем. Мы можем только повлиять на качество электроэнергии, которую мы до вас э, как бы, будем поставлять. Вот, и за нее, естественно, отвечать. Да, и есть в городе, в электрических сетях слабые места. Вы все видите, какую работу по реконструкции компания уже привела за последние 10 лет. Обновила сети наружные и так далее. Ну, единственные слабые места это домовые сети, которые, как бы сказать, электроэнергию особо не доводят в нужном качестве до конечного потребителя. Ну, если нам некоторые планы все как как бы удастся, то наша компания готова реконструировать данные сети и, естественно, гарантировать качество электроэнергии. Чтобы не заводить в заблуждение наших потребителей, потому что люди потом начинают метарствовать, бегать между компаниями, они еще сами между собой не договорились. Я к чему? Дайте поручение, милюшка, это ваше право, я прошу. Пускай они после того, как они договорятся на уровне области, этот вопрос окончательно приземлят. Они сейчас будут начинать будоражить, потому что действительно существует у человека право выбрать существует, вот правильно представитель э, Обл сказал, ну, наш Пятиханский прям, и правильно говорит Валерий Михайлович, то есть и те, и те будут иметь право продавать электроэнергию. Пускай они устаткуются, они мне мнение сейчас. То есть идея понятна, но люди просто этого не поймут. Они будут бегать и говорить, какие договора правильные, какие действуют, какие не действуют. Этот вопрос должен быть четко урегулирован. И четко должна быть позиция городских властей, потому что будет суматоха. Не, ну, что касается договоров, договора мы сейчас заключаем, но они еще не действующие. Это когда мы покуп, покуп, купим электроэнергию на энергорынке, вот, мы письменно сообщаем, э, фиксируем показания счетчика, и с этого момента тот договор работает, тот не работает. Вроде тут понятно. Тут бегать не надо между договорами. Пока две компании между собой не договорятся, естественно, с нашим присутствием. Значить, поки ніяких там заключень і приключення не будуть. То тобто э, определимося, потім офіційно проінформуємо цю ситуацію. А далі про слабкі місця житлово-комунального господарства. Це вічні метарства з протікаючими дахами. Що ж робити? Думка мера. Предыдущая неделя, а точнее почти две недели, наверное, показали. Наши слабые места. Значит, у нас с вами в городе более 74 домов потекли крыши. У меня на приеме было много людей по этому вопросу. Значит, в ПЖРО на горячую линию были звонки. Проблема очень большая. Значит, ну и погодные условия были непростые. Если обычный дождь идет, обычно у нас там есть определенная группа крыш, которая течет. Значит, погодные условия были не очень скажем так легкие, даже выходя с подъезда можно было обнаружить тот рубероид, рубемас, чем крыта крыша, которая срывалась с кровель и бросала на землю. Сейчас, в принципе, занимаемся этим вопросом, как можно в ближайшее время будет отремонтировать наши крыши. И вот в частности у меня на приеме были люди, значит задаются вопрос, то есть мы готовы сами за свои деньги взять, отремонтировать крышу, но чтобы нам возместились вот эти вот, скажем так, возмещи, возместились наши затраты. Но на сегодняшний день Пожирок с великому сожалению, может возместить только 10%. При переходе на 869-ю постанову, значит, что я думаю, в ближайшее время будет, значит, тогда пожирок сможет 100% фиксировать затраты и 100% возвращать значит, деньги или сделать взаимозачет, точнее, денег по квартплате. Я думаю, что где-то до, до конца месяца, это мой вопрос, приземлим.